ну хочу поздравить во первых нашу команду мы вышли э, заряженные готовы на борьбу я думаю что игра удалась и понравилась зрителям как только мы ну самое главное что мы сделали больше передач и выиграли подбора я думаю это и стало ну, за счет командной игры Получилось обыграть такую сильную команду, как Азумаш. Как только мы немножко расслаблялись, они сразу нас догоняли, поэтому до последней минуты ну, как бы не было понятно, кто выиграет. Хорошо, что удача была на нашей стороне и мы выиграли. Ну, я думаю. Конечно, ну как бы я, я, я сказал, что как только мы немножко где-то расслабились, они сразу нас догоняли, как бы наказывали за наши ошибки. Ну, просто посмотрите, команда Зумаш как бы очень сильная. Я думаю, она по звездам, по людям, которые там играют, она ну, как бы, по посильнее, чем наша команда. Но мы за счет командной игры все равно смогли как бы, переломить игру и выиграть. Это очень радует. Везет сильнейшим, я думаю, на сегодня. Я думаю, мы были сегодня мы были сильнее, я думаю, поэтому закономерно я считаю победа закономерна, что мы